такая проблема. Свист ремня и греется шкив генератора. Не было зарядки, поменял генератор, зарядка появилась, а свист остался. Ролики все проверил, смазал, все целое. Остался только один натяжник. Натяжник сняли, и оказалось тут вот он. Вот этот люфт. Скорее всего, он и делает прославку, что свистит ремень. Ролики нормальные. Купил натяжник иновский. Ставится очень легко, все просто. Два болта, 13 и 16. Все, поставили новый иновский натяжитель, ремень. Итак, натяжитель поменяли. Свист неприятный ушел со шкива генератора. Сейчас все работает, все нормально. Так что делаем выводы, что натяжитель тоже выходит из строя. И иногда нужно делать профилактику, когда свистит ремень. Также не забывать менять обводные направляющие ролики.